Дорогие ребята и взрослые, 22 августа Российская Федерация отмечает замечательную торжественную дату День российского флага. Мы гордимся Россией, нашим вечным северным соседям. Мы любим Россию, мы любим и изучаем великий русский язык. Мы ученики Центра русского языка при русском доме Шахваска-Маймаке очень рады встретить этот праздник вместе с вами. Сегодня мы расскажем вам о символах России. Россия большая и прекрасная страна. Если долго-долго-долго, самолеты нам вести. Если долго-долго-долго, на Россию нам смотреть. Но увидим и тогда леса и города. Океанские просторы, много рек, озера, горы. Мы увидим на этих края и поймем тогда, какая Россия большая и необъятная страна. И каждого человека родина начинается с родительского дома. Каком бы ее уголке, ты не можешь из гордостью сказать, это моя родина. Музыка Лина Амина Пасмана, слова Михаила Мусовского, с чего начинается родина. Государственный флаг означает единство страны и его независимость от других государств. Герб и флаг страны созданы в соответствии со строгими и правилами и имеют общую символику, которая олицетворяет красоту и справедливость, победу, добро на зло. На фоне белый, синий и красный парус. В центре расположен герб России. Цвету флага придается особый смысл. Белый цвет означает мир и чистоту, синее небо, верность и правду, красный огонь и отвагу. Три цвета на флаге России – красный, белый и синий. Белый – мир, чистота, вера, богатство. Синий – правда, величие, надежда. Красный – кровь, пролетает завтечество, красота, удар, любовь, свобода. Государственный флаг поднимается во время торжественных мероприятий. Праздник в это время всегда звучит
писать это же цвета. Белый, святой Георгий Победоносец. Синий, развивающийся плащ садника. Красный флаг, шесть керов. Изображение садника. Копьем, поражающего черного дракона, означает победу и справедливости добра на сон. Ребята, кто знает историю возникновения на гербе Толклавого Орла? Однажды в лесу на Саняне встретились разные звери, стали решать, кого на гербе в российском мире. Я буду на гербе изображен, потому что я сенький и прыгаю лучше всех. Что ты, Сайка, тише сайки? Нет, мне ведь на гербе, я большой сисник. Тогда с вами мешается мудрая судьба. Есть среди нас птицкарёв, зовут его Двуглавым. Он высоколетает, видит всю Россию. Вот ему и вид изображённый на гербе. С тех пор и стадом росли мы до России. Ребята, а теперь давайте вместе вспомним пословицы и поговорки о родине и благе. Человек без родины, что человек без песни. День родины услышит. Родина мы умеет для нее устоять. Флаг на ветру, как часовой на посту. Флаг стереги, от врага стереги. Если дружба велика, будет родина крепка. Я родине своей ни сил, ни жизни, ни жили. Вот сколько интересного. Сегодня мы узнали о российском флаге. Сейчас проверим, какие вы внимательнее. Сейчас проведем игру красный, синий, белый. Увидите красный шар, надо хлопать ладоши. Увидите синий шар, надо топать ногами. Увидите белый шар, надо крикнуть ура! Отгоняющий напасти, что крыла свои развет, он в углане так